У нас, конечно, есть и насос. Всем привет! Парни мои, как насос работают. Все трое. Вот так. Ну, когда насосом, когда так. Ну, насос качает 20 минут, парни вычерпывают 3 минуты. Раз в 3-4 дня мы вычерпываем вот так и наливаем чистую водичку своим подопечным. Уж очень они любят, когда мы им наливаем чистую водичку. Сейчас здесь тоже прибиралась травка чистенькая у моих хрюшек. Знаешь, что сейчас делал Иван? Кабанчик. Взял в корыто с водой, прям лег и вытянулся. Кабанчик прям. Вот это корыто с водой. Он чистенько, я им 2 раза в день его меняю. Чума, такие толстяки. Толстяки такие. Вот это. Ладно. Закрываем. Быстро, я же говорю, 3 минуты. Если насос качает 20 минут, то парни... Сейчас, на, Вань, подержи вот это. Я сейчас вам помою. Ой, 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 ой. Ой, ой. Сейчас я сполоскну, вы вычерпаете остальное. Папа, на, камеру возьми. Ой. Я хочу сполоскнуть, чтобы они грязь всю вычерпали. Сейчас купаться будут. Они любят купаться. Сразу приходят. У нас гуси 10 штук осталось. Спокойно. Вот когда те гуси были, вчера с папой говорили. Они что-то купались, орали. Кричайте, спокойнее. Ну что, давай, все. Сейчас вычерпайте, я повыше наливаю. Втроем они делали все за 3 минуты. Никита один делал бы все за 5 минут. Ну, по одному. Все, парни. Мне кажется, вы даже 3 минуты не делали. Все, пусть наливается. Спасибо огромное. Как ты выйти с этого острова? Оп. Да, Моника, скажи, фу-фу-фу, сколько какашек. Так, надо этих отпустить. Индюков закрывала, а то курочки не дают им. Имели опыт один раз перекармливания курей. И курочки меньше корма начинали нести. Меньше яйцев давать. Поэтому сейчас курочек аккуратненько. Тюмай пришли. Сейчас водичка чистая набежит. Даже дождаться не могут, пока вода набежит, уже купаются. Чистую водичку любят все. Моня наша. Мы не показывали вам. Мы сами это тяжело переживали. Но Моника наша, мы сделали ей операцию. Еще шовчики 30 числа снимать. У Моники, у наших деток больше не будет. Я понимаю, что у каждого своя позиция на это. Но мы приняли такое решение. Да, Моня? И теперь у Моники не будет деток больше. Сейчас ездила. Ваня у нас едет в санаторий 4 числа. Все-таки едет. Дети, ура! Я говорю, радуемся шепотом. Это шутка. Все за него также переживают. Но едет в Краснодар, поэтому все будет видно. Первый раз. Без родителей. Ну, хочет, настроился. Каждый раз спрашивает. Я еду в санаторий, да?
Ну, такие у нас новости. Сегодня, 31 числа, Валера заезжает в Армавир уже. Сегодня я ходила, доделывала документы, брала справку. Требуют прививку ковид. Но брала справку, что вакцины детской сейчас нету. Также мы сдавал кровь Валера вчера. Еще карту не взяла, забыла. Там много народу было, и она растерялась. Ну ничего, Валера сходит, заберет анализы. В общем, много разных документов туда надо. Медкарту, сертификаты прививок. Также отнесла наши медосмотры годовые. Педиатр вышла с отпуска, ей осталось доделать. Мы все сделали. И сейчас педиатр доделает. Мне надо сделать ксерокопии будет и сдать в опеку, что мы с детьми прошли качественно медосмотр. Все сделали, все, что надо было сделать. Такие вот у нас новости. Ну, а детей усиленно готовим к школе. Не могут дождаться, даже купаются гуси. Да. Все любят чистенько, сразу знают. Пока набежит, сейчас вы уже накакайте в нее. Водичка вся подсохнет. Здесь курочка уже... Теперь вся семья наблюдает за курочкой. Курочка уже выгуливает своих цыпочек. Уже надо им здесь сделать сетчатую дверь. Ну, завтра, послезавтра она просто еще не все яйца высидела. Но она ушла с них, значит, она... Ваня, а если она ушла с яйца, все, она их не парит уже? Она все слезла с них и сидит на полу весь день. Да? Надо их убирать тогда. Ну, пусть. 8, что ли, или 9 у нее там их. Ну и 4 яйца, получается, не вылупленных еще. Ну да. Да я не трогаю тебя, моя хорошая, не трогаю. Я уж тебя столько не трогала, ты же знаешь. Один пятнистый, один рыженький, черненький есть. Так что кто-то говорил, что с этих курочек не вылупляются птенцы, вылупляются из наших курочек. Все нормально. И уточка высидела. На самом деле уточка высидела 2 цыплят. Ну, с одним что-то произошло с ножкой. Он умер. А никто не зашел. Ну, один вот живет. Громкоголосый он у нас. Ну, сейчас нальем. Я сама люблю, мне так нравится, когда у них вода чистая. Ой, они балуются тогда. Они едят арбузные корки. Семья старается есть много арбузов, пока сезон. А гуси, утки прям стали есть эти арбузы прям. Ой! Да, подсолнухи, ну идет все равно. Да, они не голодные. Да, кукуруза тоже сначала лежала, а потом, когда засохла, они ее начали есть. Папа вчера качал улики, которые дома, подсолнечниковый мед. Мед подсолнечный. Еще 2 числа примерно сентября бройлерных 30 штучек берем. И вот целый день, 2 раза в день кормлю их вареным отходами с комбикормом. И целый день у них стоит комбикорм. Сейчас рост уже взяли, до этого был старт. Сейчас рост взяли, они, то есть они не голодные. Они в любой, у них нету соперничества, драки. Они в любой момент... Смотри, сейчас залезет купаться опять.
Опять ложится. Лег, Вань, в воду ложится. Опять в корыто лег и пьют. И купаются в нем. Жарко. Да еще травка такая зелененькая. Такой у них постоянно есть еда. Едят они сухое целый день. И утром, вечером так активненько съедают вареное. Сегодня у них было наварено картофель, капустка, огурцы перезревшие. И комбикорм, чуть-чуть отходы там какие есть. Это сухая подвяленная травка у них, высушенная даже, зелененькая. И вот они ее наяривают. Летом им, конечно, красота. Взяли, конечно, мы их уже не в лето, под осень. Ой, там что-то гуси прям. Ой, гуси дождаться не могут. Не могут прям дождаться. Радость какая. Ой. Ой, лебеди целые. Смотрите, что они делают. Они вот так каждый раз, когда меняем. Раз в 3-4 дня меняем. И так ведут себя. Угу. Ой, видел, да-да. Лапы кверху такой первый раз вижу. Соскучились по чистой водичке. Какой хороший ты им сделал прудик вот этот. Это красота прям. Уточки вообще маленькие не вылазят, да? Ой, жара еще. Мы вот мы дня 3 назад вычерпывали. Уже они ее загадили. Конечно, они же прям туда в туалет ходят. Лебеди мои. А уточка ушла со своими, да? Ой, ну Шарик, который вот не наш, он же, ну у нас и так столько собак. И я взялась его тут, Моника гуляла, он тут что творил, под заборами подкапывал, птиц мне выпускал. У нас так и потерялось, несколько курочек ушли. Я запретила его запускать. Ну что, взял, нахрапом взял. Месяц точно не пускали, да? Ой, ну сегодня прям чуть ли не в ноги кидается. Ну уже вот Монике сделали операцию, печеньки сделаем, и тогда будет безопасно вообще заходить. Не будет хоть дуреть и рыть днем и ночью. Как нравится им чистая водичка. Это вот идет утка. Смотрите, какая большая. Это вот одна последняя, которая выжила. Это которых наша уточка высидела. Но она здоровенная. Здоровей матери. Вот мы еще пока не знаем, кто это. Пацан или девочка. Ну, говорят, дедушка думает, что это мальчик. Дети тоже. А я не знаю. Часто вижу, ее гнезда примеряет под себя. Не знаю кто. Ну вот наросты на носике. Ну, это у селезня. Вон он, отец идет. Вот он идет. Отец. И вот другая уточка идет. Тоже все купаться идут. Все идут в чистую воду купаться. Угу. А индюки и курочки в это время отдыхают в тенечке. Курочки. Петушок собрал уже беленьких курочек, он покрывает. Уже белые курочки начинают нестись. Тоже последние. Это Моника. Она теперь... Чего там, Моника? Побежали они. Она теперь от нас... Она раньше-то не отходила, а теперь вообще не отходит от нас. У нас какие-то проблемы в станице со светом. Хорошо, что у нас есть этот... Какой? Генератор. Я сегодня хочу посолить арбузы.
Сегодня я буду солить арбузы: чеснок, душистый перец и черный перец, соль, сахар, лимонная кислота и просто соль, сахар, лимонная кислота. Хочу еще с сельдереем. Ни разу не пробовала, но говорят, очень вкусно с сельдереем. Банки, вот плохо, что у меня всего 2 баночки, вот такие, большое горлышко. Ну, большое, на большую крышку. А так банки обычные. 3-литровые буду делать. Потому что замечено, что в нашей семье, посудомойка как шумит, в нашей семье лучше поменьше, лучше 2 раза открыть, если надо будет. Ну, арбуз у меня такой розовый. Сейчас дома 3 арбуза, но я 2 пока разрезала. Пока 2 хочу сделать. Уже время поздно. Так вот еще пополам разрезаю. Шкурочка не такая толстая. Вы знаете, когда посолится, то и шкурочка вкусная будет. Ну, арбузы предварительно, конечно, намыты. Сейчас я их все перережу. Я, получается, вот так и вот так. Вот. Ой, падает. И буду укладывать. Ну вот уже 6 баночек сделала. Вот они оседают. Я ни в коем случае не запихиваю туда. Просто положила и все. Я сейчас пару баночек сделаю запасных. Я буду делать в 2 водах и на 3 только буду закручивать. Все-таки я осторожничаю, меня и в тот раз поправляли с ягодой. Но я делаю так. У меня здесь на тарелочке чеснок. Вот эти все баночки с чесноком. Я беру 2 чесночка, 3 душистых перчика, штук 5-6 черных. Также сюда 3-4 душистых и черненький. Все. Больше мне сюда ничего из приправ в эти баночки я делать не буду. У меня здесь порезан арбуз. Аккуратненько укладываю туда. Не буду такое. Стараюсь не давить. Просто вот хорошая банка. Сейчас я в них тоже буду делать. Туда рука помещается, а в эти не помещается моя. Поэтому аккуратненько вот так буду укладывать. Я делаю со шкуркой. Банки не будут пустые, потому что я, как сказала, потом доложу. А шкурочка, она, когда просолится, она тоже очень вкусная. Но не обрезаю. Хочется, чтобы такой кусочек был покомпактнее все-таки, чтобы его можно было кушать. Витаминки. Ну и красиво в баночке. Здесь у меня на столе 2 арбуза и 3. Но арбузы вот такой же вот арбуз. Вот остался один. Сколько примерно? Килограмм? Там много. Килограмм 15, наверное, 13. Ну вот один арбуз такой, здесь порезан. Сейчас я руки вытру. Все. То есть вот так вот я эти укладываю. Кусочки не тоненькие делаю. Это вот мне Иван уже нарезал сейчас. Разные. Такие сантиметр, 1,5. Ну где-то 2. Нам кушать. Нам кушать. Главное, чтобы получилось вкусно. Рецепт у меня не замысловатый. Я сюда положу на литр воды ложка соли, 3 ложки сахара, 2 зубчика чеснока, перчик, душистый горький, и все. И самое важное, не уминать их, а вот так вот положить, вот так вот просто положить. Вот так, что поместится красиво. Такая некрасивая, невкусная. Вот. Все. Маленькую положу. Все. Вот эту сюда. Ну вот 9 трехлитровых баночек я уже сделала. Это тоже у меня 3-литровая.
Но она, видите, удобно как с ней. Вот арбуз вот в такой баночке, конечно, красота. И арбуз меньше подвергается, и можно прям пошире кусочки потолще делать. Ну вот 9 сейчас сделаю, а 9 это 10-е. А 2 банки надо будет, ну нет, уже не буду другой арбуз резать, на сегодня хватит. Вон залитые стоят. Сейчас они 15 минут постоят, и я их солью. Сливать буду в 2 кастрюли по 2 по 3 баночки, чтобы быстрее было. А, эту же воду, да, опять? Да, опять закипячу. И опять залью, опять постоит. И только третьей водичкой залью. Все. Утрамбовывать не буду, потом докладу теме. Вот. Ничего не пихаю. Прям аккуратненько, нежненько, нежненько. Вот так вот. Раз. Все. Оно уляжется. И здесь у меня. Вот это будет уже у меня просто. Но я все равно чесночок положу. Там перчик у меня есть. Это будет уже добавка. Для чего грею чайник? Потому что, смотрите, баночки наливала под завязочку, а они чуть-чуть сюда ушли. То есть я сейчас все равно еще стаканчик подолью, потому что это важно, потому что что-то сейчас разольется, что-то еще что-то. И кастрюлю я взяла, как обычно, мерную, для того, чтобы в будущем качественно соль высчитать с сахаром. Сейчас я пока не буду, я буду, когда второй раз делать, баночки сливать. Раз. Я помного не буду, а чтобы побыстрее закипало, чтобы арбуз не успевал остывать. Ну вот у меня с 2 банок получилось 3 литра воды, 3 литра рассола. С 2 баночек достаточно. Сразу ставлю, пусть закипает. Следующий тоже у меня мерная кастрюлька. Тоже так ставлю. То есть тоже, смотрите, ушло. Стаканчик надо. Сейчас закипит чайник, я стаканчик воды добавлю. Запах арбуз с чесноком. Интересный. Видите, утрамбовалась как. Раз. Тоже 2, много не буду. Крышка, не одела крышку. А крышка закручивающаяся. И вот эта крышка не одевается вплотную. Она у меня одна маленькая такая здесь. Эти 2 большие. Все. Видите, сколько арбуза стало мало? Смотрите. Чтобы не были баночки. Так, сколько получилось? Тоже 3 литра. Тоже 3 литра. Чтобы арбуза не получилось мало, я с той-то баночки, когда второй раз солью, я сюда добавлю. Да? Вот. Поэтому мы сейчас еще раз зальем. Мы же поковырялись в банке, чтобы все вот уже когда он в водичке постоял, он уже хорошо прям так уже сварился. И мы делаем, чтобы у нас не получилось, что у нас пустая баночка. Нам же надо... Я делаю с семечками. Я знаю, что кто-то вытаскивает их. Это на любителя. Меня семечки не смущают. Даже вообще. Вот так вот я сейчас... Вот у меня из... Даже я не буду доливать, потому что я же 1 банку разобрала вообще. Да. Какой толстый тут один. Вот он. То есть сейчас мне вот надо вот это разложить по вот этим баночкам. Смотрите, как хорошо.
уже арбуз так не ломается. И уже баночка получается полненькая, такая толстенькая. Ага, чуть-чуть сломался. Манула. Ну вот так сейчас разложу все баночки. Вот это очень важный вариант, элемент, да? Всегда делать запасную баночку для того, чтобы потом вот так раскладывать. Оп, а что так? Получится одна пустая, то есть у меня даже 2 баночки тогда уйдет. Все, достаточно. Это я в другую баночку разложу. Эти так. Пока вот так. То есть у меня делаются баночки. Сейчас они скипают, я их на второй раз, а следующие опять убираю. Вода закипела. Сейчас я заливаю баночки. Я уже добавила арбуз. Я уже вторую банку открыла. Как Иван Старший, оператор мой любимый, сказал, что арбуз в банке тает на глазах. Да, так и получается, прям тает на глазах, потому что варится и уминается. Самое главное, не уминать самими руками. Просто аккуратненько все положить, а когда оно само осядет, потом просто доложите все с запасной баночки, чтобы я еще 3-ю банку сюда вылила, чтобы побыстрее было. А уже мне сейчас, когда второй раз буду выливать, мне надо будет рассчитать соль, сахар. Вот тогда я буду уже на мерочки смотреть. На литр рассола мне нужно будет ложка соли, 3 сахара обычный. Очень многие даже... Что-то у меня... я же уложила, у меня еще и больше получается. Но это неплохо, я солью в умывальник, в мойку, а лучше... Вот, да. Я еще и со всех, потому что я добавила арбуз. И у меня так получилось. 4 баночки залила. Отлично. Сейчас проверю, чтобы они полненькие все были. И вот эти 2-4 второй раз ждут. А я сейчас сразу еще баночки солью и поставлю. У меня там еще кипятится рассол. Так, ну уже остывшие. И вот уже сейчас, когда я буду сливать, я буду соль, сахар уже. Так. Сюда, чтобы не путать. Раз. Видите, сколько прямо села. Прямо села. И я хотела сегодня сделать, не помню, сказала нет, некоторые баночки с чесноком, а некоторые просто соль, сахар. Сегодня я сделала только с чесноком, так как я один арбуз в резерве оставила. Завтра наша семья делает себе выходной день, дома будет тишина, на столе будет нарезан арбуз, поэтому я не стала его брать. А вот когда поедем в следующий раз в город, купим еще арбузы, и я еще хотя бы столько же сделаю. У меня уже все кипит. Но вот эта банка получается не совсем полная. Но я уже не буду докладывать. У меня из 11,5 банок и так получилось 8. И просто если я сейчас разберу одну банку еще, половину некуда будет убирать. Уже кипит. Это уже второй раз стоит у меня. Сейчас эта баночка. Сейчас это второй раз буду сливать уже. И я хочу вам показать. Я продолжаю насушивать чеснок. Сейчас сезон чеснока. Я его сейчас через измельчитель перебью. И лук, помните, я как-то тоже снимала лук? Это такая помощница.
супчик сварил на курочке, на гусе, на свининке, на говядине, хоть на чем. Укропчик кинул, и лучок сверху посыпал. Это для тех, кто не делает пережарку, но получается в 100 раз вкусней и как будто бы с пережаркой. Да, может быть экономнее сделать пережарку, но настолько экономит время. Я так часто стала пользоваться. А еще мне понравился сушеный чеснок, еще очень в котлетки добавляю. Прям рекомендую сушить чеснок и лук, возмельчить или его делать в баночке в сухие. Красота. Первая помощь. Все, я начинаю дальше. Начинаю сливать. Буду сливать по 2 банки. Все, настоялся, устоялся. И сейчас я буду высчитывать соль, сахар на литр воды. Видите, еще как утрамбовался. Неужели еще банку разбираться? Ну так неохота. Да, он всплывет. Не, ну уже место столько не будет. Ну не буду, конечно. Пусть вот такие. Не спрашивайте, горячий или нет. Просто вот это я. Так, посмотрю, сколько у меня тут. 3 литра. Не 3, 2,5. Почти 3. Я положу на литр 3 ложки сахара. Я положу 7 ложек сахара. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Это у меня 2,5. 7. И соль обычная, специально не стала ее выкладывать. Соль обычная. На литр ложка. У меня 2,5. Значит, 1, 2. Ну и вот так вот. 3. Вот так. Все. Размешиваю, ставлю на газ. А этим временем, ну я вторую сейчас еще 2 баночки так сделаю, этим и покажу, что буду делать дальше. Обычную лимонную кислоту, полная чайная ложечка, либо 1,5 чайные ложечки без горки добавляю прямо в банку перед заполнением. Баночка уже вся прогрета, поэтому я уже не боюсь, что она лопнет или еще что-то. Ну вот. Все, сейчас мне мой родной оператор закрутит быстренько, и мы будем дальше делать. Он уже бедный, говорит, Света, 23 с копейками. Спать хочу. Я говорю, терпи. Ну, я сейчас точно скажу. 23,52. Терпи, казак. Атаманом будешь. Я думал, только помидоры не люблю, теперь уже и арбузы. Не могу. Вот такая получилась баночка. Сейчас перед закрытием я в нее добавила лимонную кислоту. И можно за баночку. Прям вот здесь на столе сейчас переворачиваем мне ее. Угу. Все. И мы начнем быстренько работать. И потом покажем. Давай. Оп. Я не Света. Я не Света. Такая красивая баночка получается. Я прям ее хочу вот так показать. Вот. Такая вот она красивая получается. Вот так
прям полную такую вот ложечку лимонной кислоты прям в баночку. Это уже 3-й раз я буду сейчас заливать. И вот так вот. И ничего не будет с ними. Вот так. Раз. И все. Закончили мы банки. Если честно, если делать по-хозяйски, то нужно было еще одну банку разобрать. С самого начала у меня 11,5 банок было. Можно было еще, вот эта баночка почти мало усела. Можно было еще одну банку разобрать и еще добавить. А Иван уже меня отговорил, он уже ничего не хочет. Завтра в нашей семье запланирован выходной. Он смотрит на часы, что завтра уже наступит. 0:20, сегодня уже И он выходной. мне говорит, главное, чтобы завтра таким же не было. Он просто знает меня. Завтра, чтобы так не отдохнуть, говорю. Он просто знает меня. Мне может вот так захотеться, я начну прям. Она сегодня с утра пойду душ приму, чушек покормила, всех накормила, что-то там нарезала. Смотрю, уже что-то готовит. Пиццу поставила. Пиццу подставила, точно. То есть он переживает, что завтрашний выходной я сорву. Нет, выходной у всех, поэтому ничего я срывать не буду. Ну вот так мы сделали сегодня. Получилось у нас всего 8 баночек. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Но это баночки у меня с чесночком. Я хочу еще без чесночка сделать детям, чтобы сравнение у них было, чтобы они дегустировали, чтобы они говорили, что лучше. Ну а всем пожелаю мирного неба над головой, хороших, теплых отношений в семье, здоровья, насколько возможно в ваших обстоятельствах. Всем здоровья и радости. До скорой встречи, друзья. Спасибо, что были с нами. Делайте арбузы, маринуйте. Я обязательно оставлю рецепт в описании под видео.